Белый мышь. Хорошо. Aynı da başında da bak Mark. Şöyle gidiyor. Жалко мышь, покажи. Да. Не жалко, не жалко. Смотри, какой. Вот и все, и мышки нет. Половина мышки уже нет. Смотри, он половину плавает такой себе, и все. Пойдем. Красик. Пойдем. Ты хотел? Нельзя, да, пойдем. Нет, нельзя, да, нельзя. Пойдем, зайка. Пойдем, не надо, пойдем. Вот пока я буду
ты их кишки съел? Что-то длинное. Это похоже на кишки.